Великой Германии в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. В апреле 45 года Красная Армия вплотную подошла к Берлину. Советские войска к началу операции насчитывали 149 стрелковых и 12 кавалерийских дивизий, 13 танков и 7 механизированных корпусов. 7 отдельных танковых и самоходных бригад общей численностью около 2 миллионов человек. Всего в операции принимали участие более 2 миллионов солдат и офицеров, 6250 танков и самоходных орудий, более 41 тысячи орудий и минометов, 7,5 тысяч самолетов. Приказ Верховного Главнокомандующего по войскам Красной Армии и Военно-Морскому флоту. Года в Берлине представителями германского Верховного Командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Товарищи красноармейцы, краснофлотцы, сержанты, офицеры армии и флота, генералы, адмиралы и маршалы, поздравляю вас с победоносным завершением Великой Отечественной войны. Вознаменование 9 мая, в День Победы, в 22 часа, столица нашей Родины, Москва, от имени Родины салютует доблестным войскам Красной Армии, кораблям и частям военно-морского флота, одержавшим эту блестящую победу 30 артиллерийскими залпами из 1000 орудий. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. Да здравствует победоносная Красная Армия и военно-морской флот. 9 мая 1945 года. Жители города Могилева и его гости встречают парад Победы. Вносятся штандарты фронтов, освобождавших Беларусь. Первый Белорусский фронт, Второй Белорусский фронт, Третий Белорусский фронт, Западный фронт. Дорогие могилевчане, встречаем наших ветеранов Великой Отечественной войны, героев-победителей. Среди них Томашев Яков Макарович. В 1941 году служил в спецгруппе на должности бортавиамеханика, имеет 52 вылета. Мороз Леонид Никифорович воевал с февраля 44 года, прошел от Тулы до Берлина, награжден орденом Отечественной войны и орденом Славы. Имеет 34 медали, среди них медаль за отвагу, за боевые заслуги. Моисеев Андрей Семенович, участник Сталинградской битвы, освобождал города Ростов-на-Дону, Новочеркасск, Николаев, Одессу, Кишинев. Награжден двумя орденами Отечественной войны второй степени в Германии. Мазуров Анатолий Михайлович, партизан Беларуси, награжден орденом Отечественной войны, медалью за победу над Германией. Жуковский Иосиф Болеславович, в партизанском отряде имени Буденова, награжден медалями партизан Беларуси первой ступени за победу над Германией, Отечественной войны второй степени. Ковалев Петр Степанович служил в стрелковых полках, награжден орденом Отечественной войны второй степени, медалями за отвагу, за победу над Японией. Пустынцев Алексей Николаевич воевал на Втором Белорусском фронте, участвовал в освобождении Польши и форсировании реки Одер, затем воевал на территории Германии, награжден орденом Отечественной войны второй степени, имеет более 20 медалей и благодарность Сталина.
Кривоногов Фёдор Иванович во время войны осуществлял полеты на тяжелом бомбардировщике дальнего действия Ил-4. Награжден орденом Отечественной войны второй степени, медалью «За боевые заслуги». Казаков Василий Карпович прошел всю войну. Победу встретил в Берлине. Имеет 7 орденов, 20 медалей. Лазаренко Владимир Иванович, партизан Беларуси. Воевал в составе отряда в Крических лесах. Награжден орденом Отечественной войны первой степени, медалями партизана Отечественной войны за боевые заслуги. Горошко Михаил Григорьевич воевал в составе 2-го Белорусского фронта. Принимал участие в операции «Багратион». Победу встретил в Германии. Награжден орденами славы 3-й степени Отечественной войны, медалью за победу над Германией в годы Великой Отечественной войны. Лукичева Галина Николаевна. До самого Берлина. Высоцкая Ираида Васильевна. С 43 по 45 года находилась в концентрационном лагере в Германии. Имеет медаль «Узник». Липинский Геннадий Иванович дошел до Варшавы. Имеет орден Отечественной войны второй степени. 10 медалей. Акилов Игорь Петрович дошел до Австрии. Был ранен. Имеет 10 медалей. Хомченко Елизавета Петровна всю войну провела в блокадном Ленинграде. Награждена медалью «Жизнь блокадного Ленинграда». Береснев Герасим Борисович, участник партизанского отряда имени Гришина. Победу в первой степени. Якимов Виктор Яковлевич, 43 по 45 года, воевал на востоке страны. Ефременко Федор Антонович, награжден орденом Красной Звезды за участие в Берлинском сражении. Орденами Отечественной войны первой и второй степени, медалью «За отвагу». Ковалев Виктор Архипович воевал на 2-м и 3-м украинских фронтах. Награжден орденом Великой Отечественной войны, медалями «За отвагу», «За боевые заслуги», «За взятие Вены», «За победу». Андрианович во время войны работал на заводе по сборке авиационных двигателей. Награжден медалью за добросовестный труд во время Великой Отечественной войны. Никитин Федор Федорович воевал в последние годы войны под Польшей. Награжден орденом Трудового Красного, медалью за победу над Германией. Лошниц Михаил Николаевич, партизан имени Калинина. Награжден орденом Отечественной войны второй степени, медалями партизана Отечественной первой степени, партизана Отечественной за военную доблесть. Титов Михаил Антонович воевал в 346-м партизанском отряде около Березина. Провел 9 диверсий. Награжден медалями партизана Отечественной войны за взятие Кёнигсберга, за победу над Германией. В Великой Отечественной войне ежегодно во всех уголках родной Беларуси чествуют победителей. Города и районные центры Могилевской области встречают парад Победы. Первый парад Победы состоялся в далеком 1945 году, когда под проливным дождем в Москве на Красной площади собрались тысячи только что вернувшихся с фронта красноармейцев. Героев, чей подвиг бессмертен. Сегодня, в честь памяти тех, кто воевал за свободу нашей Родины, тех, кто отдал свою жизнь, и тех, кто сегодня с нами, ветеранов Великой Отечественной войны, демонстрируя силу и мощь белорусской армии, единство и мужество нашего народа, по площади в Могилеве проходят военные расчеты. Thank you.
камеру снимать. Тань, давай, может, вперед их там видно. Ой, спасибо, я тебе начал. Ты избавилась, Саша, да? Третий ряд, проходим. Идите на второй ряд, пожалуйста. Проходим сюда. Проходим. Под знамя! Смирно! Равнение на... Под музыку композитора Александрова «Священная война» вносится государственный флаг Республики Беларусь и легендарное Знамя Победы. Знаменная группа военнослужащих 5-й отдельной спецназа вдоль строя парадных расчетов, трибуны с ветеранами и почетными гостями. 73 года назад, в ходе боев за Берлин, бойцы 150-й Идрицкой дивизии, сержант Михаил Егоров и младший сержант Мелитон над поверженным Рейхстагом. С тех пор этот штурмовой флаг является знаменем победы и трепетно передается из рук фронтовиков сыновьям, внукам и правнукам, наследникам славных побед, чтобы в очередной раз гордо развиваться в парадном строю на главной площади нашего города. Сегодня государственный флаг Республики Беларусь и Знамя Победы несут лучшие войны. Браво! Сам не понимаю, что... Воротно! На одного линейного дистанции! Фу! Равнение направо! Шагом!
открывает торжественное шествие воинских частей и организаций Могилевского гарнизона группа барабанщиков Государственного учреждения образования Могилевское областное кадетское училище. Торжественным маршем проходят знаменные группы государственного флага Республики Беларусь и Знамени Победы. Знаменную группу сопровождают офицеры и прапорщики 188-й гвардейской, инженерной новгородской краснознаменной орденов Суворова и Кутузова второй степени бригады. За ратные подвиги в годы Великой Отечественной войны более 6 тысяч воинов бригады награждены орденами и медалями. Двое удостоены звания Героя Советского Союза. Трое стали полными кавалерами Ордена Славы. По главной площади города проходят военнослужащие 5-й отдельной специальной милицейской бригады. Войсковая часть берет свое начало от легендарного батальона войск НКВД, героически защищавшего Брестскую крепость. Торжественным маршем проходят курсанты Могилевского института МВД Республики. Состоялся первый выпуск кадровых сотрудников. Почти все курсанты первого выпуска были фронтовиками, в том числе два героя Советского Союза. Торжественным маршем проходят сотрудники Могилевского областного управления Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Беларусь. За прошедшие 15 лет спасателями области ликвидировано более 20 тысяч пожаров. Спасено более 7 тысяч человек. Закрывают торжественное шествие воинских частей организации Могилевского гарнизона учащиеся Государственного учреждения образования Могилевское областное кадетское училище. Сотни мальчишек Могилевской области мечтают о балых погонах на своих плечах. Но покоряется мечта только самым настойчивым и подготовленным. Thank you.
Торжественное мероприятие, посвященное 73-й годовщине победы советского народа в Великой Отечественной войне, объявляется открытым. Представляется председателю Могилевского областного исполнительного комитета Владимиру Викторовичу Доманевскому. Уважаемые жители и гости города Могилева и всех регионов Могилевской области, дорогие наши ветераны, традиционно 9 мая, День Победы, мы собираемся вместе, чтобы вспомнить те трагические события в истории нашего государства, почтить память героев-победителей, отстоявших в борьбе независимость страны и свободу народа. Время имеет огромную власть нашей с вами памяти. 9 мая мы справедливо называем праздником со слезами на глазах. Беларусь заплатила за него невероятно высокую цену. В годы Великой Отечественной войны наша страна лишилась третьей части населения. Боль утраты не обошла стороной ни одну белорусскую семью. С невероятной жестокостью фашисты расправлялись с мирным населением, дотла выжигали целые деревни. На Могилевщине стерты с лица земли более сотни населенных пунктов. Многие из них так и не восстановились. Десятки тысяч человек погибли в концлагерях. На территории воинских захоронений, в которых покоятся останки почти 326 тысяч воинов Красной Армии. И даже сегодня, спустя десятилетия, мы переживаем горечь утрат тех огненных лет. Давайте же почтим память всех, кто пал на боях сражения, кто стал жертвой нацизма, минутой молчания. Годы Великой Отечественной войны стали периодом великого испытания для нашего народа, временем небывалого героизма и патриотизма. Мы преклоняемся перед стойкостью и мужеством воинов-победителей. Гордимся тем, что 114 уроженцев нашей области удостоились высокого звания Героя Советского Союза. Трое из них стали героями дважды. Маршал Якубовский, генерал армии Гусаковский, полковник Шутов, 23 жителя Могилевщины, полные кавалеры Ордена Славы. Тысячи награждены боевыми орденами и медалями. А подвиги участников героической обороны Брестской крепости о войне являются примером героизма и мужества и преданности своей Родине.
Дорогие ветераны, от лица всех присутствующих примите слова искренне. Спасибо за то, что и сегодня вы занимаете активную гражданскую позицию, личным примером показывая подрастающему поколению любовь к родине. Здоровья вам, дорогие ветераны, и долгих лет жизни. Низкий поклон вам, труженики сил, тыла. Все для фронта, все для победы. Вы, уважаемые ветераны, навеки прославили Приднепровский край и родную Беларусь. Очень важно, чтобы мы, наследники поколения победителей, никогда не забывали великий подвиг предков и сделали все, чтобы такие страшные события на нашей земле никогда не повторились. Дорогие друзья, сегодня мы живем в спокойной и независимой стране, и проводимая политика нашего государства под руководством президента Беларуси Александра Григорьевича Лукашенко обеспечивает мир и безопасность наших граждан. Беларусь всегда проводила миролюбивую внешнюю политику, выступала и выступает за то, чтобы любые конфликты решались исключительно мирным путем. Мы абсолютно открыты для каждого, для всего мира. Спокойствие, независимость, стабильность, общественное согласие – вот главные ценности нашего народа. Уверен, вместе мы приложим все усилия для их сохранения. Мне очень приятно видеть сегодня здесь столько молодежи. Это еще раз доказывает, что наше подрастающее поколение с уважением и гордостью относится к великой истории нашего народа. Помнит и чтит подвиг солдат-победителей. Прекрасно осознавая, что это нужно не мертвым, это нужно живым. Уважаемые англичане и гости нашего праздника, сердечно поздравляю вас с Днем Победы. От всей души желаю вам здоровья, благополучия, спокойствия в семьях и на работе, добра, уверенности в завтрашнем дне и мирного неба над головой. С праздником! С Днем Победы! Владимир Викторович. Минувшей войны, что потомкам осталось, свидетелей тают ряды, быть может, их письма, та самая малость, расскажут о ней молодым. Они словно ниточка между мирами, цепляясь за строчки пером, меж фронтом и домом, меж ними и нами, окажутся прочным мостом. Письма, идущие с фронта, письма. Кто знает, что там? В каждом письме свой секрет, спрятанный в пыльный конверт. В ранах от грязи с тоской невозможной строчки размыты слезой. Письма стремятся домой. Письма, идущие к фронту, письма с молитвой о ком-то, с подписью детской рукой. Папа, вернись к нам живой. Письма. Пропитаны болью, все
как воздух нужны в дыме великой войны. Письма, как воздух нужны. Гранька, уже 12 суток, как мы расстались. Помните, как я с вами расставался? Рвались вражеские снаряды. Прошу переслать письмо моей матери. Свистели пули. Прошло 2 месяца ожесточенной борьбы. Дорогие фронтовые товарищи, отступление быть не может. Если я погибну в этом бою, то после смерти сообщите моей маме, что я, ее дочь, честно выполнила свой долг перед родиной. Батя, какие идут тяжелые бои. Знал бы ты, как сражаются мои товарищи. Простые фронтовые письма. Свидетели большой войны. Для правнуков, для мирной жизни потоком лет сохранены. А пожелтевшая бумага хранит надежду и любовь. Здесь гнев и боль, а тут отвага. На этом здравствуй. Дальше. Сообщаю, что я жив, здоров, чего и вам мама, желаю. За меня не беспокойтесь, все хорошо. Не плачь, мама. Свободного времени за мало. За народ умереть не страшно. Передай девушкам, пусть смело громят оккупантов. Наша победа недалека. Уведомляем. Ваш сын в бою за социалистическую родину, верный воинской присяге, проявив геройство и мужество, погиб. Похоронен с отданием воинских почестей. Третий день прошел без меня. Я остался там, на войне. Пуля дура третьего дня молча поселилась во мне. Нес меня Серега к своим, дождь стеною лил ему вслед. Страшно помирать молодым, 19 с четвертью лет. Мама, этой ночью шел дождь, над землею тихо он плыл.
Он тогда хотел мне помочь. Мама, этой ночью я жил. Проплывает тихо рассвет, и встает над лесом заря. Только вот меня уже нет. Третий день прошел без меня. Там, что, когда вернемся домой, будем долго спать по утрам и бродить всю ночь под луной. А когда рассеялся дым и забрезжил тихо рассвет, и Серега стал вдруг седым, в 19 с четвертью лет проплывает тихо рассвет, и встает над лесом заря. Третий день прошел без меня. Милый Коля, вчера у нас в части был большой праздник. Нашему корпусу вручили гвардейское знамя. Сейчас 3 часа ночи. Сижу на дежурстве. Мамочка, и пишу тебе. Пришли мне ноты народных песен. Это нужно для нашего оркестра. Дорогая моя, к нам на передовую приезжали артисты. Больше всего понравился мне гармонист. Прошу тебя, родная моя, гармонь сбереги. Буду жив, приду назад, сыграю. Не пришлось медали им носить, орденами их не награждали. Только если правду говорить, то гармошки тоже воевали. В 41-м памятном году на перронах плакали солдатки, а с мужьями вместе на войну уезжали звонкие трехрядки. Гармошка фронтовая, подруга боевая, дошла ты до Берлина, от Бреста и Москвы. В бомбежках не робела, в пожарах не горела, и песню свою спела в победный день весны. А когда случался вдруг привал, каждый вспоминал родную хату. Лейтенант гармошку достал, у костра садились в круг солдаты. Было впереди не счесть боев, было верст немерено до дома. Но, как весть из дорогих краев, согревал сердца мотив знакомый. Гармошка фронтовая, подруга боевая, дошла ты до Берлина, от Бреста и Москвы. В бомбежках не робела, в пожарах не горела, и песню свою спела в победный день весны. Гармошка фронтовая, ты снова видишь сны, где боль и смерть и горе, и радость той весны. Где плачет медсестричка от счастья, что жива, что мы победили, что кончилась война. Гармошка фронтовая, подруга боевая, дошла ты до Берлина, от Бреста и Москвы. В бомбежках не робела, в пожарах не горела, и песню свою спела в победный день весны. И песню свою спела в победный день весны. Товарищ командир, прибыло пополнение. Что будем делать? Все, кто отличает ноту до от ноты фа, за мной. Детский сад, да не пополнение. За мной. Смирно. Вольно, казаки. Так что там нового на музыкальном фронте? На Сольницком-Полянском. Слышали? Синий платочек. Ясно. Землянка. Хорошая песня. Разрешите стать в строй? Разрешаю. А что это вы там напевали? Трям-там-тарадам, ти-дари-дари-дарам. Смуглянку, товарищ командир. А ну напойте слова, знаете? Да не робей, смуглянка, ты же истребитель.
от винта. Заглянул в соседний сад, там смуглянка-молдаванка собирала виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: стань над рекою зорки летние встречать. Раз корявый, да клен зеленый лист резной, я влюбленный, да и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Най-най-на-на, най-на-на-на-на-на-на, най-най-на-на-най-на-на-на-на-на-на. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Соловьи, соловьи, не тревожь. Фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. По Берлинской мостовой кони шли на водопой, шли потряхивая гривой кони дольчаки. Распевает верховой, эх, ребята, не впервой, нам коней поить казацких из чужой реки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Ехал я из Берлина по дороге прямой, на попутных машинах ехал с фронта домой. Ехал мимо Варшавы, ехал мимо Орла, там, где русская слава все тропинки прошла. Встречай, с победой поздравляй, чарочку хмельную полнее наливай.
не наливай. Майскими короткими ночами отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои? Я брожу вечерний час заката у сосновых новеньких ворот. Может быть, сюда знакомого солдата ветерок попутный занесет. Тома, здравствуй. Нет слов передать радость свою. Очаг войны уничтожен. Я уже устал. У меня сейчас полные руки цветов. Старики и старухи от радости плачут и целуют наших солдат. Здравствуйте, дорогие мама и Раечка. Да, велик русский народ и терпелив. Он победил и разгромил людоедские и гитлеровские мама, банды. Просто не знаю. Видишь плачущих от радости людей и сам плачешь. И не знаешь, почему. Цветет победная сирень под майским солнцем, словно море, волнуясь, помнит горе, отдав дань подвигу войны и помолчав на скорбной тризне, начни, победная сирень, гимн подвигу и мирной жизни. Усталая, счастливая, хмельная, орала песни каждая теплушка, и называлась голубым Дунаем любая привокзальная пивнушка. Там наливали чашки, кружки, плошки, давай, солдат, мы видывали виды, и сыпали частушками гармошки, и даром угощались инвалиды. На сапогах истоптанных, потертых осели пылью все крутые тропы. Медалями на потных гимнастерках звенела география Европы. На радостях солдаты выпивали, до края наливал сосед соседу. Они 4 года воевали, имели право выпить за победу. В графине пыльном веточка сирени, на столике расшатанном дрожала, охриплой паровозною сиреной война себя в могилу провожала. И пушки, закрепленные в колодки, усталые вытягивали шеи, и плакали счастливые молодки, и женщины седые хорошели, и плакали счастливые молодки, и женщины седые хорошели. Победа! Такое славное, такое великое слово. Победа — счастье для всех живущих. Оно эхом стучится в мирное будущее. От него замирает сердце в груди, и слезы накатываются сами собой. Победа, радость, ликование и боль. Мы оглядываемся назад, и все вокруг замирает. Там, за грохотом салютов, остается тишина. И мерный гул колокола звонит по тем, кто не смог победы.
вы с нами. Вы в наших сердцах, в наших молитвах, в нашей памяти. Тех, кто мир собой закрыл, про личный свой успех для нас навек забыл. Помянем их мольбой, чтобы простили те, кто нас не взял с собой, оставив на земле. Помянем их стукрат и рюмкой, и слезой, и горечью наград за их прощальный бой. Помянем, стоя все, склонившись над травой, они ушли там, где свет прячется за мглой. Слез полны, чей дом осиротел от ужаса беды. Помянем их, прошу, помянем миром их, погибших за страну, за честь и за своих. Великая Отечественная война. Трагический урок всему человечеству. Более 50 миллионов жертв. Несметное число разрушенных сел и городов заставляет нас задуматься. Кто мы, люди? Для чего мы созданы? Мы против войны, против гибели людей, чтобы все народы планеты Земля жили в мире. Мы на мальдуем, следем мы разом.
как не мы. Бог сердце разрывает, война любимых не вертает. Руную все, жалю, не зная, не треба войны. Крохотный комочек в этом мире, ищешь ты защиты и любви, и сияют самым светом глазки удивленные твои. Взрослые, постойте, оглянитесь, загляните в детские глаза, и во взгляде этом рассмотрите то, что кроха хочет вам сказать. Торжественно флагами каждый мост, каждый дом, цветы. Музыка за окном, по мирным солнечным улицам шел парад, как в кино. О прошлом знаем мы по словам. Идут по городу. В книжках остались осколки.
летим шар земной детям дадим хоть на день, как праздник. Дадим шар земной детям, дадим хоть на день надежные детские руки. Пусть с ним играют, пусть с ним играют и песни поют среди звезд. Дадим шар земной детям, как яблоко дадим. Пусть едят они досыта хотя бы день один. Дадим шар земной детям, как теплый хлеб дадим. Пусть едят они досыта хотя бы день один. Пусть хоть день шар земной узнает, каким бывает добрее. Пусть хоть день шар земной узнает, каким бывает добрее. Дадим шар земной детям, чтоб радость им принес. Пусть с ним играют среди летящих звезд. Пусть хоть день шар земной узнает, каким бывает доверие. Пусть хоть день шар земной узнает, каким бывает доверие. Шар земной, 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 шар земной. Дадим шар земной детям, дадим хоть на день. Наши дети возьмут шар земной, посадят деревья, деревья бессмертия. Дадим детям шар земной, дадим шар земной детям, дадим шар земной детям, дадим шар земной детям, дадим хоть на день. Люди так не похожи, разные их пути, но ты пришел в этот мир не один. Люди ведь знать не могут, что ждет их впереди, но ты пришел в этот мир не один.
когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим голоса. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. Ой, нас миллионы вдалеке от берегов верят, что найдут любовь. Ой, нас миллионы. Ты не опустишь руки, сойдешь с пути, ведь ты пришел, в этот мир не один. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, земля, нет тебя лучше и теплей. Ты колыбель наших предков, ты отдаешь свою мощь, согреваешь и кормишь нас. Тебе мы благодарны за твою ласку и нежность. Края вид, просозерный блакит, зеленеют бары. Все люблю, это я, тут родима моя, тут батьки да сябры. Сожалейся ты, Петрусь, все мы разом Беларусь. Голосы ты дая, что за сила земля. Куток, не бы ширы в итог, я нас робить мацней. Деля новых падей, золотых перамог, я вышей да вышей. Янка, Вика, Дыка, Стус, все мы разом Беларусь. Голосы ты да я, что за сила земля.
тем, кто вынес ту войну в тылу или на полях сражений, принес победную весну, поклон и память поколений. Вам, ветераны яростных сражений, чья молодость закалена в бою, приносим мы любовь и уважение и светлую признательность свою. Май, весна и счастливые лица, день победы и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества словечко простых я прикрою. Вы в бою повторяли не раз. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулись из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Тихо вышел во двор на минутку и, страдая от ноющих ран, закурил, как в войну, самокрутку. На крылечке седой ветеран близко тумана, расцветает салют вдалеке. Покатилась слеза по щеке. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулись из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Май, весна и счастливые лица, день победы и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Десятки лет легли между нами. Ушла в историю война. Мы в сердце вечными словами погибших пишем имена. У нас до этих дней доживших о прошлом память не умрет. Пока мы чтим за родину погибших, дотоль бессмертен наш народ. День победы, как он был от нас далек, как в костре потушим таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом гром. Это праздник седьмою на местах. Oh,
рутеновских печей не смыкала наша родина очей. Дни и ночи битву трудную вели. Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Улица Циолковского, 12. Концертно-игровая и спортивная программы. Открытая площадка у монумента «Танк» по улице Якубовского. Концертная программа. Открытая площадка Центра культуры и досуга «Железнодорожников», улица Первомайская, 117. Концертно-игровая программа на улице Крупской, 182. Концертно-игровая программа на улице Добролюбова, 7. Концертно-игровая и спортивная программы на улице Кулешова, 12. С 11 до 13.00. Тематическое мероприятие «Солдатская каша». Площадка у торгового центра «Магнит». С 12 до 16.00. Праздничная концертная программа «Поем о весне и победе». Печерский лесопарк. Центральная эстрада. Театрализованная концертная программа «Поклон и память поколений». Печерский лесопарк. Солдатская поляна. В 19.00. Праздничная концертная программа «Живи, цвети, победный май! Площадь звезд!» В 23.00 праздничный салют!